Верблюдоводство – уникальное направление животноводства Туркменистана. На обширных пастбищных угодьях Каракумов разводят верблюдов породы Арвана, поголовье которых увеличивается. И эта порода дает такие ценные продукты, обладающие диетическими свойствами, как молоко, цаль, агаран, сузьму, мясо, а также ценную шерсть, обладающую лечебными свойствами и способностью хорошо удерживать тепло. Когда верблюды идут пастись на пастбище, то они идут в ряд, не нарушая его, друг за другом. Пасется он также очень избирательно. Есть такие полевые травы, как саксаул, солянка кустарниковая, солянка Рихтера, джузгун. Верблюды едят только верхние листочки, не ломают и не мнут растения. Порода Арвана является результатом многовековой селекционной работы наших предков. Сердце радуется при виде пасущихся в Каракумах вместе с матерями верблюжат. Польза верблюжьих продуктов известна с давних времен. Это еще раз показывает, насколько весомую роль занимали эти животные в быту людей. Труд чабанов и животноводов нелегок. Они трудятся от одного периода к другому, от выпаса, окота до зимовки. А в верблюдоводстве существует немало особенностей, требующих от человека терпения и выносливости. Но самое главное, что благодаря верблюдам люди получают много полезных продуктов. Каждому животному нужен свой подход. У верблюдов различают инер, майя, арвана и инен, которые в поводках очень отличаются друг от друга. Туркменский народ говорит: «У меня есть верблюд, у меня есть все». Наши предки использовали верблюжий скот с давних времен, так как он отличался от других видов скота своей грузоподъемностью. Наши предки занимались торговлей, и когда они уходили, то загружали свои товары на верблюдов. Коммерчески загруженные верблюды выстраивались в ряды по 15 голов, и это было караваном верблюдов. Ответственного за караван называли керуэн-баши. Во время остановки каравана назначался специальный человек для кормления и отдыха животных. Верблюжья шерсть также широко использовалась населением. 80% верблюжьей шерсти составляет пух, поэтому шерсть верблюда от других отличается своей мягкостью. Женщины использовали шерсть для создания различных предметов, одеял, поясов, которые находили широкое применение в быту. Кроме арвана существуют такие породы верблюдов, как инер, майя, хештег, кердери. Верблюды на протяжении всех сезонов года находят себе пропитание на полях. Они употребляют такие полевые растения, как саксаул, солянка кустарниковая, солянка Рихтера, джузгун. Большую часть их корма составляют лекарственные растения. Их свойства переходят и в продукты, которые мы получаем от верблюдов. Верблюжье молоко считается слаще, чем у других, так как в его составе больше сахара. Поэтому его не кипятят, а употребляют в свежем виде. Потребление свежего молока полезно при воспалении и проблемах с дыхательными путями. Верблюды очень выносливы к палящему лету Каракумов. Эти животные могут обходиться без воды 4-5 дней летом. Когда верблюд испытывает жажду, он способен найти путь к воде или колодцу, или к дому на расстоянии 20-30 километров. Это настолько умное животное. Утром после того, как надоили молока, верблюд сам уходит на пастбище, а потом сам возвращается домой. Он сам выбирает наиболее удобный путь до пастбища и назад. Даже есть понятие «верблюжий путь». Природно-климатические условия нашей страны очень благоприятны для разведения верблюдов. И это животное чувствует себя комфортно в Каракумах, богатых различными лекарственными травами, поскольку верблюд – это животное, которому не требуется много воды, травы, за ним не нужно постоянно ухаживать. Человек, который занимается верблюдами, сможет всегда прокормить семью, будет жить в достатке.
Верблюжья шерсть является бесценным природным сырьем. Есть такая мудрость: из шерсти верблюда сделать кушак, а из овечьей шерсти – постель. Туркменские мастерицы из верблюжьей шерсти создают различные виды сычаков. Хлеб, хранящийся в сычаке, из верблюжьей шерсти долгое время сохраняется мягким. Кроме этого, согласно поверьям, такой сачак является своеобразным оберегом от дурного глаза. Жизнь туркменского народа ознаменована радостными, веселыми событиями и праздниками, гармонично сочетающимися с добросовестным трудом. Значение слова «сачак» или слова «дестархан» связано с этими событиями. Со дня своего рождения и до конца жизни туркмены связаны с древними традициями гостеприимства, а туркменский сачак символизирует добросердечность народа, щедрость благодатной туркменской земли. Верблюжья шерсть отличается тем, что не пропускает солнечного света сквозь себя. Из этой шерсти создают много видов одежды, в том числе аагар тякмени – вид мужского халата. Чтобы создать его, необходимо время и опыт. Все, что создано женскими руками, все пронизано заботой и любовью. Женское рукоделие – это целый мир, мир национального наследия. У туркмен считается правильным, чтобы верблюдов содержал честный и благородный человек. У женщины, которая доит верблюдицу, не будет недугов. Как говорили наши предки, если прислониться спиной к сидящему верблюду, то это снимет всю боль в спине. Важное целебное значение имеет верблюжий чал, поскольку верблюжий чал по своему химическому составу является легко усвояемым средством, и поэтому его используют даже в медицине. Врачи отмечают, что верблюжий чал положительно сказывается на нервной системе человека. У пьющего чаль всегда хорошее настроение, пропадают такие проблемы, как нервозность, отсутствие желания работать. Верблюжий чал советуют пить пожилым людям, так как в этом напитке содержится витамин С. То чал способствует снижению уровня холестерина в крови и служит прекрасным профилактическим средством от атеросклероза. Верблюжий чал полезен в малокровии, так же, как и во фруктах. В верблюжьем чале содержатся различные минеральные соли, поэтому употребление верблюжьего чала полезно при заболевании сердца, почек, расстройствах нервной системы, усталости. У людей, регулярно употребляющих верблюжий чал, редко наблюдаются боли в зубах. Вещества, содержащиеся в чале, улучшают состояние эмали зубов. В результате верблюжий чал укрепляет зубы. При появлении на свет верблюжонка туркмены говорят «дюямет бортлады». Слово «бота» означает «верблюжонок». При этом люди желают, чтобы верблюжонок принес много пользы. Если это верблюжонок мужской особи, желают, чтобы он стал вожаком стада. Даже если маленький мальчик даст команду верблюду, то он сядет на землю. Женщина, которая доит верблюдицу, должна быть честной, добросовестной и с чистыми помыслами. Верблюдец доят обеими руками. Верблюды очень чувствительны. Человек, который идет доить верблюдицу, должен быть спокойным. Когда имеешь дело с верблюдом, то нужно относиться к животному с нежностью и заботой. Так они могли сравнивать лишь верблюдов. В этом есть большой смысл. Причиной тому служит целебный чал, считающийся панацеей от множества недугов. Помимо этого, следует отметить, что характер поведения верблюдов сильно отличается от других животных.
В верблюдоводстве существует немало особенностей, требующих от человека терпения, выносливости. Но самое главное, что благодаря верблюдам люди получают много полезных продуктов. Каждому животному нужен свой подход. У верблюдов различают энер, майя, арвана, инен, которые в поводках очень отличаются друг от друга. Так же, как и духовный мир, богатая словесность туркменского народа. Если на языках других народов используется одно слово, обозначающее животное верблюд, то у туркменского народа есть множество наименований верблюда, поскольку верблюд является основным животным в хозяйстве.